Если порывы ветра достигают ураганной силы, лучше всего укрыться в доме. Если же стихия застала вас на улице, спрячьтесь в любом подземном переходе или зайдите в ближайший подъезд. Автобусные остановки, автотранспорт, рекламные щиты и заборы, деревья – все это не может служить укрытием. Наоборот, они сами по себе могут стать источником опасности. Не подходите к оборвавшимся проводам. Большинство жертв ураганов в больших городах – это люди, погибшие от удара электрическим током. Не заходите в поврежденные здания. Они могут обрушиться при новых порывах ветра. Находясь в квартире, проверьте, все ли окна плотно закрыты. Не стойте рядом с ними. Очень сильный ветер может разбить стекло. Будьте готовы, что в доме могут в любой момент выключить электричество. Почувствовав запах газа, немедленно перекройте вентиль и сообщите об этом аварийным службам по номеру 04. Постоянно следите за детьми. Сельские дома и дачи больше всего подвержены воздействию ураганного ветра. Услышав по телевизору или по радио о штормовом предупреждении, немедленно оповестите об этом всех своих родных и соседей. Позовите домой детей. Если есть время и возможность, уберите со двора все предметы, которые ветер легко может поднять в воздух. Сельскохозяйственный инвентарь, приставные лестницы, легкую мебель или стройматериалы. Укрываясь от непогоды, возьмите с собой минимальный набор инструментов. Может пригодиться. Отключите электричество, перекройте газ. По возможности забейте фанерой окна, закройте вентиляционные отверстия и чердачные люки. Если на это нет времени, обязательно задерните шторы или опустите жалюзи. Так вы защититесь от разбившихся стекол. Надежнее всего переждать ураган в погребе. С собой возьмите все самое необходимое: электрический фонарик и свечи, теплую одежду и обувь, запасы воды и продуктов. Не забудьте захватить радиоприемник, чтобы постоянно слушать новости. Даже если ветер стих, не торопитесь выходить на улицу. Шквал может налететь с новой силой.